Айболит и воробей. Злая-злая, нехорошая змея молодого укусила воробья. Захотел он улететь, да не мог. И заплакал, и упал на песок. Больно воробушку, больно. И пришла к нему беззубая старуха, пучеглазая зеленая лягуха. За крыло она воробушка взяла и больного по болоту повела. Жалко, воробушка, жалко. Из окошка высунулся еж. Ты куда его, зеленые, ведешь? К доктору, миленький, к доктору. Подожди меня, старуха, под кустом, мы вдвоем его скорее доведем. И весь день они болотами идут, на руках они воробушка несут. Вдруг ночная наступила темнота, и не видно на болоте ни куста. Страшно, воробушку, страшно. Вот и сбились они, бедные, с пути, и не могут они доктора найти. Не найдем мы Айболита, не найдем, мы во тьме без Айболита пропадем. Вдруг откуда-то примчался светлячок, свой голубенький фонарик он зажег. Вы бегите-ка за мной, мои друзья, жалко-жалко мне больного воробья. И они побежали бегом за его голубым огоньком. И видят вдали под сосной домик стоит расписной. И там на балконе сидит добрый седой Айболит. Он галке крыло перевязывает и кролику сказку рассказывает. У входа встречает их ласковый слон и к доктору тихо ведет на балкон. Но плачет и стонет больной воробей, он с каждой минутой слабей и слабей. Пришла к нему смерть воробьиная. На руки доктор больного берет и лечит больного всю ночь напролет. И лечит всю ночь до утра. И вот поглядите, ура, ура! Больной встрепенулся, крылом шевельнул, чирикнул чик-чик и в окно упорхнул. Спасибо, мой друг, меня вылечил ты, вовек не забуду твоей доброты. А там у порога толпятся убогие, слепые утята и белки безногие, худой лягушонок с больным животом, рябой кукушонок с подбитым крылом и зайцы волками искусанные. И лечит их доктор весь день до заката, и вдруг засмеялись лесные зверята, опять мы здоровы и веселы. И в лес убежали играть и скакать, и даже спасибо забыли сказать. Забыли сказать «до свидания». Это было стихотворение Корнея Чуковского из сборника «Золотые стихи».